Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі Власний погляд, програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. І сьогодні гості нашої студії голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, координатор проєкту Серце миру Влада Литовченко та художник, автор проєкту Серце миру Джамаль Бадван. Вітаю вас та рада бачити у нашій студії. Вітаю вас, Світлана, і користуючись нагодою. Незважаючи ні на що, хотіла би привітати всю Україну з Новим Роком, побажати щастя, злагоди, миру та терпимості у, вашій, у ваших сім'ях та, звичайно ж, у, у всій Україні. Дякуємо вам за привітання. До речі, про Новий рік. Я знаю, що ви його зустріли досить незвично. Як це було? Дійсно, цей новий рік він був надзвичайним, знаковим для мене, як і для людини, і як для керівника Міжнародного фонду, бо він пройшов у Палестині, а саме у Віфлеємі на святій землі біля храму Рождества Христового. Але я б хотіла надалі розказати трохи більше про, про це, будь як ласка. я його зустрічала. Так, а в мене запитання до Джамаля. Скажіть, будь ласка, який це був проєкт і чому ви зайнялися ним? На проект я придумал этот проект, потому смотря на что происходит в мире, от конфликты, войны и постоянно и особенно в близкий Восток и Афганистан, Ирак, Палестина постоянно и, и, и большинство мертвых от сивинных людей не невин, невинов, виноваты. Поэтому я решил сделать какой-то, на благо общества, на человечество, какой-то проект, как письмо к миру. Послание. Да, послание, как письмо требует, люди жить мирно. Это была причина первая. Больше двух недель творческая группа работала над созданием этой картины, этого проекта Вифлеемы. Я реагировала и местные жители, там, а будь все туристы. Влада, будь ласка. Я присоединилась к творческой группе уже, скажем, на последнем заключительном этапе воплощения этого проекта. И могу сказать, что сама подготовка, создание этого проекта осуществлялась на ясельной площади. Вифлееме. И, конечно же, в этот период, перед Новым Годом, как раз было католическое Рождество, э, ожидалось православное Рождество, было огромное количество туристов паломников. И, безусловно, подходили люди, туристы, интересовались, смотрели, высказывали свое мнение. То есть всегда возле художников, возле этой площадки, где была картина, было огромное количество людей. Многие фотографировались возле картины, некоторые снимали видео. Ну вот такая творческая, живая атмосфера была, что, конечно же, способствовало воплощению тому, что было представлено много народностей много религии, люди разного вероисповедания, социального статуса, политических взглядов, но они всемирно сосуществовали все на единой площадке. И мне приятно, что, наверное, та атмосфера, в которой создавалась работа, она в какой-то степени пересекается с идеей, которую увидел автор Джамаль Бадван и которую воплощали художники. Джамаль, вопрос к вам как к автору. Насколько тяжело было работать? Знаете, я всегда я рисую картины, допустим, как художник, я рисую сам. Но этот раз э, участвует со мной со много художников э, от разных стран. Сколько человек э, да, было? Около десяти. И знаете, каждый художник, есть его, его стиль, его метод. И я как главный в этом проекте, мне надо всегда э, делать, как называется, хормонию между каждым, каждым стилем. И в фабрике был у нас заранее подготовственный проект, заранее, который видите его. И постоянно. А проблемы, слава богу, там э, не были, там встретили нас. Э, очень хорошо и благодаренно даже я хочу сказать на нашего президента, который дал нам разрешение на такое святое, святое место, 10, мет, 10 метров далеко от места, где родился Христос. Э, этот э, не каждый человек может добраться там и дал нам образовать этот. Это, я думаю, святой, святое место даже дал, дал нам энергия работает хорошо. На святом месте святое дело? Да. Пане Владо, каким было самое открытие? Открытие было очень торжественным, и, как обещалось, все произошло в канун Нового года, как раз новогоднюю ночь, и когда часы пробили ноль-ноль, то поднялся занавес с картиной, и все люди, которые присутствовали на Ясельной площади, а это было много тысяч людей, они приветствовали создание этого художественного шедевра, который нес такую важную идею, идею объединения всех людей во имя мира. Также на э, площадке присутствовали и открывали, собственно говоря, э, торжественную церемонию министр культуры Палестины э, Мэр города Вифлеема э, Джамаль Бадван как автор, автор идеи и э, художники, которые принимали участие в создании картины. Но э, много интересных моментов произошло также в этот день, 31 э, декабря. Э, нас э, пригласил на торжественный прием. Президент Палестины Махмуд Аббас э, уделил нам большое количество времени, это было не по протоколу, это было гораздо больше, э, выслушал каждого из нас, то есть, конечно же, э, поблагодарил Джамаля Бадвана и всех участников проекта и наградил нас вот такими э, почетными медалями, которые называются в, Пал в Палестине э, орден э, медаль чести, еще там изображено. Да, Джамаль, Джаман, вы, вы, вы больше пожалуйста. знаете? Если вы смотрите здесь, вот э, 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 церковь называется Ал-Махт, где родился Христос, Иисус Христос, и Ал-Акса, Ал-Кудс, это э, как мечет на мус, э, мусульмане вместе соображает. Сопрож, и здесь тоже это, это дерево, это оливки, которые символ мира. Знаете, наш президент, он... За, он хочет добраться до наших до проблемы с Израилем через мирный путь. Поэтому он дал нам такой медаль, который показывает его политика. Я витаю вас приветствую и награду. Скажите, какие места вы еще час во время пребывания в Палестине? Во время пребывания в Палестине у нас было большое количество поездок, но это были не только места для посещения, а это были приемы, оказанные членам делегации и, конечно же, руководителю Джамалю Бадвану. То есть нас принимали в мэриях, нас принимали губернаторы областей. Точно так же был социальный аспект в этом проекте, то есть мы посещали и детские дома, где есть дети, дети беженцев, дети, которые остались без родителей в силу военных обстоятельств, которые проходят на этой территории. И также мы посещали школу девочек мусульманских, то есть это было очень трогательно. И, конечно же, культурные центры, которые создают люди для того, чтобы через культуру нести в мир атмосферу толерантности, мира, добра, любви любви и взаимопонимания. И а, да, то есть было большое количество посещения а, исторических мест, музеев, и это такие символы а, Палестины, как а, а, Махмуд а, а, -да Дарвиш, как Халиль Сакикини, это известные литературные символы Палестины и всего мира во имя объединения людей, ну и много других мест. То есть мы были также на могиле Ясера Арафата, ну, в общем, большое количество посещений. Джамаль, а кого в Палестине у нас часто сравнивают с Тарасом Шевченко? Я знаю, что есть такой человек. У вас, Шевченко, да, у нас есть Махмуд Дарвиш, он боец. И, и, и он очень много работы, его даже провели, его стихотворение, его работа на русский язык. И, и, может, их даже найдете там на территории Украины. И он, мы считаем, Махмуд Дарвиш, как вы считаете, Шевченко у вас. И надеюсь, в будущем будет какой-то проект, как Шевченко наш и Шевченко ваш, вместе как они э, дают... Э, Творчество їх. Як уособлення нації, мабуть. так? Mm. Владо, нещодавно ви стали головою Міжнародного фонду. Що це за фонд і які ідеї він сповідує? Так, да, я являюсь главою фонду, Джамаль Бадман являється. непосредственно координатором программ по странам Ближнего Востока, этот фонд занимается межкультурным сотрудничеством, как раз через культуру, через культурные программы и проекты воплощать и подчеркивать, осветлять, презентовать культуры других стран и заниматься распространением информации относительно культурных, культурных достижений Украины, Украины, украинского народа. И не случайно во время... Посещение во время визита э, и встречи с президентом Палестины Махмудом Аббасом. Махмуд Аббас не только поблагодарил участников проекта, но еще выразил надежду, что этот проект осуществится как ответным э, таким представлением э, Украины и творчества украинского народа. И уже в июне состоится также глобальный международный проект, как Окно в Палестину и Святая Земля глазами палестинских художников, где будет выставка работ украинских художников, будет блок как фестиваль украинской культуры и социальный аспект, когда дети Украины представят свои рисунки во имя мира, любви, толерантности и добра и обменяются вот этими детскими работами с детьми, с детьми Палестины. То есть вот такие вот замечательные проекты, э, которые ожидают наш а, фонд в будущем. Да? будущем. Джамаль, чего вы ожидаете от работы фонда и, может быть, есть какие-то начинания уже? Я думаю, развиваем культуру между э, странами. Я как отвечаю на Ближний Восток, на арабские страны и близкий Восток. Я думаю, что будем развивать культуру. украинская культура, культура и с, с арабских стран, потому что я в, в, в временно я происхождение моя палестинец, но гражданин Украины. Поэтому меня интересует тоже культура Украины, и со, как развиваем ее с, между, с другими народами. И, надеюсь, будем делать маршрут такая, между арабской страной, День культуры Украины. И какой-то пригласим тоже здесь, День культуры Украины. Палестина, Иордания, какая-то арабская страна, которые до сих пор есть у меня э, люди, которые хотят делать. Это, допустим, как Палестина сама, министр культуры, как сказала Влада, и тоже Оман, тот тоже хотят делать. И Кувет, сейчас мы работаем на нее, и постараем делать что-то. Мне хотелось бы все эти проекты э, воплотить и создать в таком э, глобальном, транснациональном проекте, как маршрут мира, mm -hmm. который бы прошел э, через Украину, и включая ряд арабских стран, э, которые знают, что такое война, горе, слезы. И, конечно, э, когда э, мы встречались вот с, с людьми, э, с народом, да, представителями народа Палестины, то, э, они были очень э, поражены этим проектом и сказали, что как здорово, что есть страны, на, на территории которых нет э, войн и военных действий. Поэтому, конечно, хочется пожелать нам всем, чтобы в общем -то, на наших территориях царили мир и согласие. Это прежде всего. Я полностью с вами согласна. адже 2014-й год проголошен ООН. Саме роком співпраці з палестинським народом. В свою чергу президент Палестини сповідує ідею миру без зброї. Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Влади Литовченко та Джамаля Бадвана. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.